Согласно указаниям Головы Государственной комиссии по вопросам техногенно-экологической безопасности, сегодня, 19 февраля, проведены комплексные учения по отработке действий на объекте инфраструктуры области. Основная цель учений – это отработка взаимодействия оперативно-спасательной службы, подразделения управления внутренних дел, службы безопасности, а также подразделения воинского гарнизона отработаны вопросы штаба оперативного управления, также отработаны действия спасательной службы, отработаны первоначальные действия пожарной команды аэропорт Николаев. В целом цели и задачи учения достигнуты. В учении принимало участие 15 единиц техники и 54 человека. Оценка удовлетворительна.